очень слышно на ходу. На ходу? Что, прям слышно? Да и сейчас слышно. Ну, вот он сейчас, вот. Вот он сейчас появляется. Более на волне. Ну вот. Вы говорите с 4-го, показываете на 1-й. Нет, я откуда слышу, откуда. Не, четвертый. Ну вот он появился. Да. Мы сейчас на передаче? Да. Ну вот на колесах. Там одно только крутится. Ну, нагрузка, да? Мне нагрузку надо брать. Нет, можно нагрузку дать. Ну, нажать удар, она будет нагрузка.